Ребята, всем привет и добро пожаловать на мой канал. Хочу вам сделать такой небольшой обзор на машинку Славда. 6 килограмм. Загрузка белья 6 килограмм. Вот. Стирать можно на 10 минут. Конечно, здесь замачивание написано, но я им не пользуюсь. Не включаю, бываю, на 5, на 10. Включил, стирает. Для меня, чем подольше по времени постирать, тем будет лучше. Дальше. Слив работает хорошо. Обычный режим и бережный. Также есть отжим, таймер отжима на 5 минут. Есть бережный, обычный и супер отжим. Я стираю на супер отжиме. Крутанула и стираю. Отжимаю, вернее. Так, переходим в большой бак. Получается, где я стираю, заливаю воду. Может быть, кто не знает такую машинку, это машинка полуавтомат. Самим нужно закидывать вещи, заливать воду, стирать, выливать шлангом. Шланг у нас разъемный, получается. Он не разъемный, а съемный идет. Вот, шланг снимается. Вот. И одевается. Просто на некоторых машинках есть уже соцельные шланги идут. Так. Дальше есть такая вот штучка, которой крепится сам шланг. Так, ребят, заливаю я сюда воду, насыпаю порошок, ну сколько вы там хотите по своим вещам, и засыпаете вещи, включаете время, сколько вам надо здесь, и машинка начинает работать. И здоровья вашим рукам. Также теперь переходим к центрофугу. Центрофуга очень большая, удобная. На 6 килограмм. Я брала ее с той целью, чтобы мне было удобно стирать детские куртки. Потому что у меня машинка была на поменьше, только фея. Но она тоже хорошо стирала. Вот. Но что хочу еще сказать, ребята. Центрофуга бывает с одного раза не запускается. Я не знаю, от чего это зависит. Может быть, нужно положить правильно вещи или доверху забивать, как написано, ну, во всех инструкциях, чтобы вещей было много. Бывает с одного раза она не закручивает. Не раскручивает центрофугу, чтобы белье отжалось. Вот. А так машинка вполне неплохая. Хорошо стирает. Ну, какой порошок засыпите, так и будет стирать. Засыпите плохой, будет не сильно отстирывать. Засыпите порошок подороже, будет лучше стирать. Вот. У меня немножко получается один минус, что с одного раза не отжимает. Нужно хорошенько положить вещи. Редко, но проскальзывает, бывает. А так машинка очень хорошая. Она у меня в таком состоянии. Я стираю в ней и на улице, когда летом, и в бане стираю. Так что моя машинка. Стираю часто, детей много. Вот в таком она у меня состоянии. Ну, машинка моя. Какая есть, такая есть. Так что я машинка довольна. Я брала ее в теми условиям. У нас дома воды нет. Если была бы вода, может быть, у меня появилась машинка-автомат. Ну, а так машинка неплохая. Машинка на 6 килограмм. Ничего плохого про нее сказать не могу. Стирает. Как будете пользоваться, так и будет служить вам эта машинка. Вот такой был у меня небольшой обзор на машинку Славда. Кому была информация полезна, ставьте лайк и подписывайтесь на канал.